Ну вот, шнурочек попался. Ну такой, относительно граммчиков 500-600. Взялся на воблерок. И думаю, кто его там все время щипает. Это деревня Черепово. Сейчас будем отпускать, потому что, ну что, мелкий. Ну, и главное, клюнул вообще без удара, вдогонку просто хлопаю, так чуть прищемило. Я сначала думал, траву зацепил. Подтягиваю, оно забрыкалось. А так тянул, не брыкался вообще. О, красавец. Ну все.